Кашель. Он бывает сухой и влажный, глухой, сиплый, даже лающий. Иногда бывает по утрам, это характерно для курильщиков и больных астмой, а бывает и ночной, чаще у больных туберкулезом. Воспалительные заболевания дыхательных путей не связаны со временем суток. А еще кашель бывает продолжительным и коротким. Конечно же, кашель нужно лечить и обращаться прежде всего к терапевту. Но сегодня мы поговорим о кашле, который лечит лор-врач. В студии у нас Виктория Кокорина, врач-отоларинголог, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения. Виктория, здравствуйте. Здравствуйте, Наташа. Итак, кашель. Конечно, пациентам больным это не нравится, а врачи часто говорят, что кашель – это хорошо. Вот вообще, что такое кашель? Ну, наверное, кашель – это наш защитный механизм, потому что именно так легкие освобождаются от различных вредных частиц, которые туда попали. То есть мы дышим грязным воздухом, различные частицы, пыль. И вот когда оно попадает в легкие, а упаси бог, вы можете и просто поперхнуться, то раздражаются так называемые тусигенные зоны и резкий кашлевой толчок, поэтому кашель спасает нас. Это защитный механизм. Но, к сожалению, иногда выраженные воспалительные процессы в этой зоне, раздражение воспалительными различными агентами вот этих тусигенных зон легких приводит к тому, что кашель становится действительно проблемой. Ну вот как-то мы понимаем, что кашель – это легкие, бронхи, а вот лор-врач, вот вы же тоже лечите кашель. Вот какие, может быть, заболевания, при каких ситуациях кашель лечит лор-врач? Вы знаете, есть такая шутка, что организм абсолютно не знает, что нижние дыхательные пути и верхние разделены. Это единая часть. Вообще-то лор-врачи полностью разделяют то мнение, что нос – это часть легкого, до которого можно коснуться пальцем. Поэтому действительно, когда мы говорим… То есть дыхание же начинается здесь? Да, дыхание, поэтому дыхательные пути едины. Это действительно один путь. И когда вот пациент долго кашляет, кашель длительный, надоедливый, очень часто, чаще всего кашель – это вирусный кашель. И мы знаем, что огромное количество вот этих острых процессов, в частности, вот и ковид, и ларинготрахеиты вызываются парагриппами, респираторно-синициальными инфекциями. То есть ряд вирусных инфекций, вот их любимое место именно вот гортань, трахея, и они начинаются именно с кашлевого вот этого процесса. Поэтому действительно бывают вирусные инфекции такие. Мы начинаем кашлять и узнаем, что мы заболели. Но очень часто вирусные инфекции осложняются именно кашлем. Процесс начинается в полости носа, в носоглотке. И особенно для детей это характерно, вот это стекание. Многие наши пациенты, вот эта жалоба, она их донимает. У меня все время что-то скатывается, у меня все время что-то идет по задней стенке глотки. А когда вы болеете, это усиливается, и вот это все скатывается именно в гортани трахею, и она, пытаясь освободиться, трахея начинает выгонять через кашлевые толчки именно вот это отделяемое. Поэтому где первичная причина? Если она находится в зоне именно носа, около носовых пазух, я скажу такую вещь, которую не знают наши многие вот деточки, очень часто именно у детей. Кашель является ведущим симптомом гайморита. То есть даже при гайморите можно кашлять? Да, потому что… А вот оно стекает? Вот оно стекает именно у детей, поэтому мы всегда пытаемся говорить нашим, вот, ну, как лор-врачи, мы очень любим наших педиатров, и с ними часто встречаемся и говорим о том, что вот для симптомы гайморита заложенности выделения, это для взрослых, но для детей почти в 90% случаев кашель – это симптом гайморита. Поэтому если ваш ребенок достаточно длительно кашляет, ведущий специалист, к которому вы должны прийти, это именно лор-врач. Но есть еще такой кашель, который вызывается, здесь уже, наверное, на грани с гастроэнтерологом, да, когда кашель еще и с каким-то горьковатым привкусом во рту. Вот еще какой может быть кашель? А вот еще кашель, да, потому что где здесь грань, где здесь лор, где здесь гастроэнтеролог. Многие наши пациенты жалуются на такое покашливание, ощущение кома в горле, необходимость очистить горло. Вот такие кашлевые толчки. И часто именно это сопровождается еще плюс стекание слизи по задней стенке глотки. Вот если приходят у вас такие жалобы, ком, ощущение стекания, необходимость подкашляться, вы должны прийти прежде всего к отоларингологу. Почему? Отоларинголог при помощи осмотра гортани увидит, потому что если мы видим вот дыхательная зона, гортань, и очень рядом верхний пищеводный сфинктер, они так рядом.
И очень, если у вас патология вот этого верхнего сфинктера, кислота, особенно по ночам, может попадать в дыхательные пути, И раздражать, вызывать воспаление. У вас постоянно будет воспаление, у вас постоянно будет раздражение. Потому что именно вот та причина, почему воспаляются часто вот эти зоны, это несостоятельность сфинктера. И лор-врач видит вот эти маркерные зоны, и он вас направит к гастроэнтерологу, потому что, к сожалению, не все так часто решается через ФГДС. Пищевод у таких больных часто бывает интактен. А вот именно лор-врач увидит, где зона ожога, где зона воспаления. И тогда, как ни парадокс, вы пришли к лор-врачу, он посмотрел зеркальцем, направил вас к гастроэнтерологу, вам назначили препараты для желудка, и у вас от препаратов для желудка прекратился кашель. И прекратилось вот это раздражение. И прекратилось раздражение. Поэтому действительно, если у вас вот хронический вот этот кашель, то есть если острый, да, вы совершенно правильно сказали, часто вирусные инфекции. И исключайте осложнения в виде вот синуситов, гайморитов, возможно, у взрослых и кистер носоглотки, вот это ощущение. Если хронический кашель, одна из самых частых причин именно, как мы называем, рефлюкс-индуцированный, связанный с патологией желудка. У нас есть вопросы от зрителей, они тоже про кашель, давайте их посмотрим, послушаем. Скажите, пожалуйста, может ли быть кашель от аллергии или от других каких-то болезней? И как отличить кашель от аллергии или, допустим, от простуды или от болезни там, сердца или прочих каких-то болезней? Ну вот, кстати говоря, кашель, мы говорим больше насморк от аллергии, а кашель от аллергии может быть? Кашель от аллергии тоже может быть. Вот замечательный вопрос, потому что вот в продолжении, что мы только что сказали. Сказала, да. Да, ну про сердце, да, бывает ряд препаратов вызывают кашлевые, вот и ингибиторы и АПФ, они могут вызвать кашлевой симптом. Но мы сегодня вот в общем говорим о кашле с позиции лор-врача. Да. Потому что у нас это вирусные заболевания, как первый, вот такой главный кит. Второй это, возможно, заброс желудочного сока, а третий аллергический кашель. И так действительно бывает. И почему опять вы начинаете все это с лор-врача? Потому что лор-врач очень много видит. Он видит слизистую оболочку полости носа. А если аллергия, то как-то слизистая меняется, мы да? Мы видим, потому что очень часто те изменения, которые идут в вашем носу на уровне, вот то, что мы можем посмотреть, характер выделений, приблизительно то же самое происходит и в легких. Поэтому действительно здесь даже есть такая шутка, чем лор-врач отличается от аллерголога. Один много видит и мало знает, другой много знает, мало видит. Мы пытаемся эту ситуацию изменить, и поэтому лор-врачи сейчас интенсивно изучают аллергические проблемы. Поэтому действительно заложенность носа, выделений и кашель, такие кашлевые постоянные надсадные толчки, это вариант на первом этапе бронхореактивный синдром, то есть именно такая реактивная система в трахеобронхиальном дереве. А дальше вариант, мы говорим, кашлевой вариант бронхиальной астмы. Ну да, вот мы же уже говорим часто о том, что бронхиальная астма, аллергия, это все очень близко, да, это все очень Вы рядом. поймите, потому что действительно вот этим мы говорим об этих трех китах, но это же не значит и. Оно может быть. Потому что может быть заброс желудочного сока, который повреждает слизистую и делает ее уязвимым для аллергенов. А дальше на этом фоне формируются аллергические реакции по типу бронхиальной астмы, аллергического воспаления, респираторной всей зоны. А дальше, если у вас вот такое хроническое воспаление, и вы встречаетесь с пациентом больным вирусной инфекцией, то, скорее всего, вы заболеете. У вас слизистая уязвима. Поэтому вот... Ну да, надо разбираться, в чем, что запускает этот механизм и на что действовать, чтобы человеку стало легче. У нас есть еще один вопрос от наших зрителей. Скажите, к какому врачу идти, если кашель долго не проходит? Так. Ну, в общем, мы уже, в общем-то, обрисовали. А вот давайте еще раз. Да, мы еще раз подчеркнем, потому что это действительно важно. Если у вас длительный кашель, поэтому прежде всего вы идете, но, наверное, проще прийти к терапевту своему участковому, он направит вас к отоларингологу, отоларинголог исключит свои причины и, возможно, сделает, если надо, эндоскопию. Он может осмотреть и нос, и все вот, буквально до входа в пищевод. Дальше он направит вас к пульмонологу и аллергологу. Поэтому давайте скажем, какие основные специалисты? Терапевт, пульмонолог, аллерголог, отоларинголог и, возможно, гастроэнтеролог. То есть все-таки вот эти специалисты. И еще я бы сказала в качестве завершения нашего разговора, все-таки вот через какой промежуток времени можно считать, что кашель затяжной? Сколько можно дать на лечение кашля? Ой, вы знаете, это
болезнь много знаешь, нету много одного знаешь, ответа, да, да. потому что действительно все зависит от вирусных инфекций. Вот сейчас по городу, вот именно весной мы фиксируем длительный кашлевой синдром, вирусные инфекции стартует с тяжелых ларинготрахеитов и вот приводит именно к нарушению голоса. И кашлевой синдром сохраняется буквально до месяца, до 1,5 месяца. Но, в общем-то, я считаю, что если более 3-4 недель у вас вот этот кашлевой синдром всё-таки сохраняется, разбираться, надо да. разбираться, конечно. Поэтому, видите, самое главное, прежде всего, уважаемые наши пациенты, если вы идете к вашему доктору, помогите ему. Вспомните, как все начиналось. Когда у вас возник кашель, было ли это связано с вирусной инфекцией? Принимаете ли вы какие-то препараты? Потому что действительно ряд медикаментозных препаратов может вызвать кашель. Когда чаще у вас кашель? Ночью, днем, утром, потому что действительно кашель стекания, он утром надо очиститься. Какой по характеру кашель? Если вы это четко запомните, сформулируете, То будет легче определить да, вот эти этологические причины. связи. А иногда действительно, когда вот бывает такое, что мы не можем понять, мы назначаем препараты. Допустим, если видим признаки, вот мы посмотрели гортань, увидели признаки заброса, назначается лечение рефлюкса, и мы смотрим, как меняется кашлевой синдром. Часто аллергологи назначают лечение, если они видят по функции внешнего дыхания, по нашему описанию аллергического воспаления, назначают свое противоаллергическое Ну да, то есть это лечение. такой путь, может быть, не быстрый и не простой, но в любом случае... Но это делать надо, потому что если вы кашляете, это очень сложно выступать, очень сложно находиться в обществе, потому что социальные последствия кашля очень важны. Потому что Ну и сам факт, что это как-то очень жизнь ухудшает качество жизни. это ухудшает Да. ваше существование на работе, потому что действительно в эпоху вот эпидемии ковида, когда вы покашливаете, к вам могут уже по-другому Да, от даже вас сторонились, да. Это действительно будет называться социальной изоляцией. Ну что ж, много информации, есть куда двигаться. Если эта тема, если эта проблема вас беспокоит, то вот мы дали вам, наверное, пути, как двигаться. В студии у нас была Виктория Кокорина, врач-отоларинголог, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения.